Батыр – искусный дипломат и бий среднего жуза, один из ярких борцов казахского народа против джунгарской агрессии XVIII века. Все это относится к прославленному своими подвигами на поле брани Батыру Малайсары Токтаул-Улы. В истории остались сведения не только о его отваге, но и о политической грамотности, которую отважный воин раз за разом блестяще демонстрировал на посту советника Абулай-хана. Ученые указывают разные данные о годе его рождения. Более ранние исследователи жизненного пути утверждают, что Батыр был рожден в 1700 году, но в новых исследованиях чаще всего указывается 1708 год. Родиной нашего знаменитого предка считается окрестность Туркестана вдоль Сырдарьи. Его отец Токтаул описывается как храбрый воин, который сам мог поднять целого верблюда и придушить тигра голыми руками. Мать Мульдыр – дочь калмыкского князя. Имя младшей сестры Малайсары Батыра и в то же время жены Кабанбая Гаухар также ассоциируется с отвагой и героизмом. Говоря об исторических фактах, мы можем утверждать, что первые сведения о Малайсары Батыре встречаются на страницах записей Чокана Валиханова и Машхур Жусупа Купеева. Последний писал: Малайсары был одним из самых крупных и влиятельных батыров своего времени. Известный ученый Чокан Валиханов в своем труде под названием «Исторические легенды о батырах XVIII века» говорил о том, что сам Абулай-хан с глубоким уважением относился к Малайсары Батыру. Этот факт подтверждают и ряд других источников. Малайсары был самым рослым и высоким батыром из тех, что были приближены к Аблаю. Когда Аблаю задали вопрос, кого из батыров трех жузов он больше всех любит и уважает, Малайсары всегда стоял на первом месте. Из всех моих батыров никто не сравнится с Малайсары в смелости и отваге, а Баян Батыру нет равных в решительности и сообразительности. Первая половина XVIII века – непростое время сражений, время завоеваний и время поражений. На мирный, спокойный казахский народ начали нападать буквально со всех сторон. Но батыры, служившие в то время Аблаю, сумели объединить свои усилия и собраться под единым знаменем. Исторические факты свидетельствуют о том, что Малайсары Батыр был самым известным и влиятельным из предводителей того времени. Именно поэтому Малайсары был избран бием, то есть судьей, и стал родоначальником рода Бассен-Тиин племени Аргын. Середина XVIII века с политической точки зрения одно из самых непростых времен для казахского ханства. С востока наступали джунгары, на севере Российская империя начала завоевывать земли Сары-Арки. В это время бии и батыры в окружении Аблай-хана пытались предпринять различные политические шаги. Мнения их не всегда совпадали друг с другом. По данным исследователей, Малайсары Батыр был против объединения сил с Российской империей. Более того, он приложил множество усилий для того, чтобы улучшить и укрепить политические взаимоотношения с джунгарами. Именно поэтому за заключение мирного договора и дипломатический талант джунгарский Хунтайджи прозвал его Тархан. Однако после смерти Хунтайджи Калдай-Серена в 1745 году на их земле начались беспорядки. Развязалась борьба за титул Хунтайджи. Казахское ханство во главе с Аблай-ханом, Багинбай-Батыром и Малайсары-Батыром, естественно, старались решить все в свою пользу. Как раз тогда на казахские земли бежали Амир-Сана и Даваци, просившие убежище у своих соратников. Группа во главе с Аблай-ханом, Богинбай-Батыром, Жапек-Батыром, Ералы-Султаном и Толе-Бием не отказали в помощи джунгарам. Но их планы нарушили Абил-Мамбет-хан и Малайсары-Батыр, которые сдали Амир-Сана и Даваци и направили свои силы на то, чтобы установить мир на джунгарской земле, потому как эти двое могли стать причиной очередной войны между двумя государствами. Следует отметить, что Малайсары был неотъемлемой частью почти всех исторически и политически важных событий, происходивших в казахском ханстве в XVIII веке. Он также остался в памяти казахского народа как человек, умевший самостоятельно принимать важные для будущего ханства решения. В летописях Машхур Жусупа Купеева говорится о том, что ближе к концу своей жизни Малайсары Тархан дал клятву не враждовать с калмыками. Однако кровавые события, происходившие на родной земле, вынудили нарушить данную клятву во благо своего народа. Войско Среднего Жуза во главе с Аблай-ханом решается открыть фронт для того, чтобы освободить земли Жетысу от калмыков. В этом нелегком деле они вынуждены просить помощи у Малайсары. В очередной раз Батыр, подняв знамя своего народа высоко над головой, идет защищать родные земли. Во время взятия одной из калмыкских крепостей Малайсары получил 3 ранения в поясницу.
Аблай забрал тяжело раненого батыра к себе и поручил внимательно следить за тем, чтобы тот не употреблял в пищу копченое мясо. В те времена, во время войны, как известно, тяжело было найти мясо молодой скотины. Батыр, так отчаянно желавший съесть хоть кусочек мяса, заставил повара приготовить козы, лежавшие на дне сумки под угрозой расправы. По приходу Аблай увидел, что батыру стало заметно хуже. Все-таки накормили мясом. Это ведь была наша единственная надежда. По словам летописцев, тогда слова Малайсары Батыра были такими. Я-то думал, где смерть моя ходит. А она, оказывается, лежала и тихонько ждала на дне сумки. Ну, конечно, по-другому ей никак было не добраться до такого батыра, как я. Возможно, из-за нарушенной клятвы, возможно, по воле судьбы, Малайсары Батыр погиб в 1756 году от ранения. Похоронен он в степи Саруозек на территории современной Алматинской области. Сегодня один из хребтов горы Алтын-Емель носит имя Малайсары Батыра. Имя Малайсары Токтаулулы, борца за независимость и единство казахского ханства, знаменитого сына своего народа, часто упоминается не только в истории, но и в казахской литературе. Так, с 2004 года на сцене областного театра часто ставится произведение Малайсары Тархан Жамбыла Артыкбаева. В Павлодаре Батыру установлен памятник, его именем названа улица.